إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد. Дорогие братья, по милости Аллаха Субхану ва Тааля, мы с этими великими адабами ислама, с этими правилами благопристойности, которые, естественно, с которыми ежедневно, практически, если вы посмотрите, с которой ежедневно сталкивается с мусульманин. Мы начали с саляма, прием пищи, сон и так далее. И перед нами сейчас адабуль утас. Адабуль утас – это правило благопристойности при чихании. Правила благопристойности при чихании, которым нас обучил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, которого обучил его Господь, свят он и велик, которым его обучил наш Господь. У имама Тирмизи, рахимахуллах, в хадисе Аби Хурейра, радiyallahu анху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما خلق الله آدم ونفخ فيه الروح عطس فقال الحمد لله. То есть, когда Аллах Субхану ва Тааля создал Адама и создал в нем душу, то Адам, алейхиссалату вассалям, чихнул, факаля альхамдулилля, фахамид Аллаха бииднихи. То есть, посмотрите, мы говорим, что у нас в хадисах у Ибн Хиббана, фаальхамахуллах. Аллах Субхану ва Тааля внушил ему, чтобы он сказал альхамдулилля. И здесь в этом хадисе у Тирмизи, фахамид Аллаха бииднихи. С позволения Аллаха Субхану ва Тааля, с внушения нашего Господа, восхвалил его. Фахамид Аллаха биидни факаля лаху раббуху рахимакаллах. Аллах Субхану ва Тааля сказал Адаму рахимакаллах, да помилует тебя Аллах. Посмотрите, основа этого, то есть этой сунны. У имама Аль-Бухари, опять же в хадисе Аби Хурейра, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, ани набии, саллаллаху алейхи вассалям, благословите пророка, саллаллаху алейхи вассалям, قال, инна Аллаха та'аля юхиббуль утас, ва якраху таtha'у. Поистине Аллах Субханаху ва Тааля любит чихание, и ему ненавистна зевота. Аллаху Субханаху ва Тааля. Фа ида атаса ахадукум ва хамида Аллаха та'аля. Если кто-то из вас чихнул и восхвалил Аллаха Субханаху ва Тааля, кяна хаккан аля кулли муслим сами'аху ан якуля лаху ярхамук Аллах. То есть, если человек, посмотрите, чихнул и восхвалил Аллаха Субхану ва Тааля, то у него есть право на каждого слышащего, присутствующего и слышащего, как он восхваляет, что он чихает, и восхваляет Аллаха Субхану ва Тааля, у этого человека есть право на каждого мусульманина, чтобы они сказали ему, сделали за него дуа, сказали ярхамук Аллах. Ва амма таtha'уб фа иннама хуа минаш шайтан. Что касается зевоты, то это от шайтана. Даже если мы посмотрим, что несколько человек зевает. Один начинает зевать, остальные и так далее. Это от шайтана, нет сомнений в этом. И мы прокомментируем это бииднилляхи субхану ва тааля. Почему? Потому что у нас отдельная будет глава правила благопристойности при зевоте. Фаида тата'аба ахадукум фальярудда мастата. Пусть человек, насколько он может, сдерживает. То есть на человека нашла зевота, либо хочет зевнуть, первое, что пусть сдерживает, насколько он может. Фа инна ахадакум ида тата'аба дахика минху шайтан. То есть если человек не сдержал и громким голосом, то есть вышло это, зевнул, то шайтан смеется. И мы прокомментируем бииднилляхи субхану ва тааля. Смотрите, ученые здесь, Ибн Аль-Кайим, рахимахуллах, говорит, «Лямма кяна аль-утас, кад хасаля лаху биль-утаси ни'матун ва манфаатун, би хуруджи аль-абхирати аль-мухтакинати фи димагихи, аллати лау бакият фихи, ахдатат фихи адваа асира». То есть, чихание, он говорит, субханаллах, чихание, когда человек чихает, то алистифраг происходит, что какое действие, пары, которые собираются в мозге человека, они выходят. Если бы они остались в мозге, если бы не чихал человек, то он говорит, что это бы причинило ему большой вред. Поэтому посмотрите, что
то, что приносит пользу творениям, наш Господь свят Он и велик, что Он любит это. И поэтому говорит, шури аляху, то есть поскольку это, что великая милость Аллаха Субханаху ва Тааля, великая, с одной стороны, посмотрите, шури аляху хамдуллахи Тааля аля хади ни'ма. Здесь что ты благодаришь Аллаха Субханаху ва Тааля за эту милость? Ма бакаи а'даихи аля альтимаиха ва хайатиха ба'да хадихи зальзаля. Он говорит, вместе с тем, что, субханаллах, сила чихание человека такая, что если бы Аллах, субхану ва тааля, не сохранил его органы, что что-то произошло с человеком, потому что сила воздуха, которая выходит, очень огромная. Он говорит, это также, то есть так происходит такое содрогание. Ибн аль-Каим говорит, как земля содрогается при землетрясении. Это. В любом случае, некоторые, опять же, говорят, что сафа, то есть очищается, то есть у тебя ты начинаешь, когда выходят эти пары, естественно, начинаешь, то есть думать, сосредотачиваться и так далее. То есть истифрагуль фадалят, естественно, может быть что-то у тебя то есть в дыхательных путях, какой-то бальгам, слизь и так далее. Все это выходит по милости Аллаха Субхану ва Тааля, великая милость Аллаха Субхану ва Тааля. Такуят аль-хавас, говорит, органы. То есть здесь Байдауи говорит, что органы чувств, даже у тебя что, приходят как бы в ее основное состояние, субханаллах, милость Аллаха субханаху ва тааля, что Аллах субханаху ва тааля сотворил человека, «Валякад халякнал инсана фи ахсани такуй». Мы создали человека прекраснейшим образом, в прекраснейшем образе, говорит Аллах субханаху ва тааля. Первый адаб, дорогие братья, тагтиятуль фам ва хифдус саут. То есть здесь что? Чтобы человек, когда чихает, чтобы человек закрывал рот. Более того, мы будем говорить, что из сунны пришло, чтобы человек вообще закрывал что? Лицо, либо эту часть лица, чтобы не было видно. То есть его рот при чихании. И вахидду саут это что? Чтобы человек потуплял голос. Мы не говорим, чтобы человек здесь сдерживал что? Чихание. Некоторые сдерживают, за нос сдерживаются. Нет, это не из сунны. Потому что это милость Аллаха Субхану ва Тааля. Мы говорим, что в этом есть огромная польза в чихании. И поэтому что у нас у Абу Дауда и Тирмизи? В хадисе Аби Хурейра, анна набия саллаллаху алейхи вассалям кяна ида атаса гатта ваджхаху биядихи ау бithаубихи ва гадда биха саутаху. То есть посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, когда он чихал, то посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, закрывал лицо, то есть закрывал лицо либо рукой, саллаллаху алейхи вассалям, либо одеждой. Закрывал лицо, саллаллаху алейхи вассалям, вагадда биха саутаху, тем самым что? Принижая голос, чтобы не был громкий голос. Ибн аль-Араби говорит, что وأما خفض صوته بها لأنه لا يأمن عليه إذا تعاظم رفع صوت أن يضره ذلك في رأسه ومجاري نفسه. Некоторые из ученых, естественно, мы говорим, что по милости Аллаха следуем сунне посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, но мы знаем, что ученые, то есть комментируют это, называется ястамбетун аль-иляль, то есть пытаются извлечь причины этого, то есть либо пользы этого. То есть здесь Ибн аль-Араби говорит, что если человек, когда он чихает громко, то это может, субханаллах, то есть может повредить даже, то есть то, что касается его мозга, либо то, что касается его дыхательных путей и так далее. Но то, что касается тагтияту ваджхихи, то, что касается закрытия лица, факей ля янташира ма яквифу мин рутубатин аля тиябихи ау джалисихи, идля ямлику индалютаси нафсаху фаля яману. То есть, во-первых, то есть это то, что касается закрытия, мы сказали, то, что касается притупления голоса, принижения голоса, то здесь это ясно, что громкий голос может вредить. Второе, почему закрывается лицо, чтобы что, когда человек чихает, что может что-то вылететь, мы говорим, изо рта. То есть даже слизь, что-то слюни. И он говорит, что это либо попадет на его одежду, особенно когда с ним кто-то находится. И также Ибн Раслян говорит, «Аваджху аамму мин альфам». То есть не говорится просто, чтобы человек, некоторые, когда чихают, так закрывают рот. Либо вот так как-то делают. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, закрывал лицо, посмотрите, Аллаху Акбар.
Если закрываешь лицо, по-любому, то есть та часть которой, то есть закрываешь рот, как мы говорили, «Лялля сабабу фи залика тагайюру хайати раджуль инда лутас», что внешность человека меняется. Посмотрите правила благопристойности. Мы говорим, даже когда человек валияду биля зевает, открывает рот, как будто думаешь, что как на кого? На пса похож. И также, когда человек чихает, меняется его, то есть состояние его лица, форма его лица. И поэтому что, посмотрите, великая, субханаллах, великая религия Аллаха, субханаху ва тааля, то есть чтобы человек это сохранил свое, что вот это вот положение, состояние и так далее. И так далее. Он говорит, субханаллах, то есть, и опять же, что мы говорили, что может вылететь что-то из слюны, либо слизи и так далее. Говорит он, Ибн Раслян, говорит, «Вакад атасту кадиман бихадрати ба'дуль машаих, фалявайту ваджхи анху иля льямин». То есть он как чихнул, то есть что делал он? То есть он когда, и многие так, и сегодня я вижу из братьев, когда чихают, просто поворачивают голову вниз, чтобы тебе как бы не повредить, но поворачивают голову. Это противоречит сунне однозначно. То есть, по крайней мере, называется аль-хиляфуль ауля. То есть человек оставляет сунну, тарку сунна, противоречие сунне, не из сунны. И он говорит, что перед некоторыми своих шейхов я сделал это, порицал, мне сказал, иннаху макру, а у мазмум это порицаемое сказал. И что, посмотрите, говорит, что в этом случае, даже в этом случае, может ли алля яльтауя эрку минаррака ба'индалютас, то какое-то может быть, что какая-то жила, то есть на шее какое-то, то есть в таком положении человек чихает, может так и остаться валияду биля в таком положении. То есть нервы, жила и так далее, то есть содрогание, огромное содрогание. То есть это вредно, то есть даже с этой стороны. В любом случае мы говорим, что не является сунной. И, естественно, то, что касается притупления голоса, как мы сказали, притупление голоса, что это вредно самому человеку, и с другой стороны, что? С другой стороны, неблагопристойно перед людьми, чтобы человек, что громким голосом, и поэтому что? Комментирует Ибн Раслян и говорит, что Аллах, субхану ва тааля, приказал в общем, сказав «Вахдуд мин саутик», принижай свой голос, чтобы не было громким. Это. Аллаху, субхану ва тааля, а'лям. Второе правило, второй адаб. Хамдуллахи аля-утас. Восхваление Аллаха, субхану ва тааля, при чихании. Если здесь несколько моментов. Первый, Науи говорит, что иттафак аль-уляма. Если мы говорим, что Науи, естественно, когда говорит, что есть иджма, то есть нужно проверять, удостовериться, потому что в одной книге мы говорим, что может в одном месте сказать, что есть иджма, то есть единогласное мнение, а в другом месте сказать, что есть разногласия. Но в любом случае, если ученый говорит это, то, по крайней мере, это мнение большинства. Аллаху субханаху ва тааля а'лям. То есть иттафак аль-уляма, единогласно мнение ученых, аля аннаху юстахаббу лиль-атис ан якуля акба утасихи, авакаба утасихи, альхамдулилля. То есть, что человеку желательно сказать после того, как он чихнул, альхамдулилля. Ибн Хаджар говорит, естественно, то есть говорит, что захируль хадис, то есть, идha атаса ахадукум фальякуль. Он говорит, внешнее указание хадиса, что пришел приказ, что это ваджиб. Но мы говорили, поскольку это в адабах, почему ученые говорят здесь, подавляющее большинство, либо вообще иджма. Естественно, есть небольшое разногласие, особенно вагирия и так далее. Даже из ученых есть те, кто говорят, что это ваджиб. Поскольку это в адабах, мы говорим. В адабах всегда, что в большинстве положений, естественно, нужно смотреть. Потому что адабы бывают разными. Но если это адабы приемы пищи, адабы и так далее, как мы говорили, что основа в этом, что это, то есть юхмалю ля истихбаб, что это желательно, не обязательно. Даже если это пришел приказ, называется амрун надб. Амрун надб, побудительный приказ, понятно? Это. В любом случае. Поэтому ученые здесь большинство говорят, что это желательно. Это. И говорит, сам же Ибн Хаджар говорит, рахимахуллах, лисубутиль амри сарихи бихи, валякин накаля Нававиюль иттифака аля стихбабихи. Но, говорит, Навави сказал, что нет разногласий в том, что это желательно, не обязательно. Это здесь имеется в виду. Естественно, в том, что касается братья альхамдулилля, альхамдулилля, как тебе говорить? Альхамдулилля, либо что-то другое. То есть, естественно, в хадитах мы говорили, пришлось говорить человек альхамдулилля.
Кады, говорит, ихталя, Навави передает от Кады, ихталяфа аль-уляма фи кейфияти аль-хамди, Кады Ияд здесь. Варад. Вахталяфа фихи аль-атар, то есть разные атары пришли. Почему атары от саляф пришли разные? Здесь, допустим, факиля, некоторые, мы прокомментируем, некоторые говорили саляфы альхамдулилля, некоторые говорили альхамдулилляхи роббил алямин, вакиля альхамдулилляхи аля кулли халь. Хвала Аллаху, что бы ни случилось. Вакаля ибн Хаджар, вагуа мухайярун байна гада куллихи, посмотри. Ибн Джарир здесь. Естественно, ибн Хаджар после Науи, однозначно. Поэтому. Вакаля ибн Джарир ат-Табари, естественно, из праведных предшественников, муфассир, вагуа мухайярун байна гада куллихи. Вагада хуа сахих, ваджмау аля аннаху ма'мур бильхамди лилля. То есть Аллах Субхану ва Тааля мутлака, то есть имеется в виду, что Аллах Субхану ва Тааля приказал тебе восхвалить Его. И мы смотрим сейчас на положение саляфов. То есть если у саляфов пришло, что они поняли отсюда, особенно это, если это кто-то из подвижников, что они поняли отсюда, что это, то есть человек может сказать «Альхамдулилляхи роббил алямин», либо «Альхамдулилляхи аля кулли халь», то мы говорим это приемлемо. В отличие от чего, как мы вчера говорили, в отличие, если от саляфов и от пророка, саллаллаху алейхи, ничего не пришло. Как бисмилля при принятии пищи. Если мы посмотрим, что бисмилля, все. Понятно? Здесь это. И поэтому у нас, как мы сказали, братья, у имама аль-Бухари, как мы сказали, «Ида атаса ахадукум фальякуль альхамдулилля». Фальякуль альхамдулилля. Пусть говорит альхамдулилля. Это основа, братья. И поэтому Бухари, в Адаб аль-Муфрад, когда привел этот хадис, он, имам аль-Бухари, говорит, «Асбата ма юрва фи гадаль баб гадаль хадис». Самый достоверный хадис в этом, мы говорим. Альхамдулилля, человек говорит, этого достаточно. У Абу Дауд, посмотрите, Абу Дауд это передает от Аби Гурейры. Опять же, хадис его считают достоверным. Пришло от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, «Ида атаса ахадукум фальякуль альхамдулилляхи аля кулли халь». Хвала Аллаху, что бы ни случилось. Посмотрите, пришло в Сунне Абу Дауда. В Адабуль Муфрад, как мы сказали, у Адабуль Муфрад от Абдулла ибн Мас'уда, то есть здесь уже Абдулла ибн Мас'уд говорит, сподвижник, «Ида атаса ахадукум фальякуль альхамдулилляхи роббил алямин» и так далее. Понятно? Здесь этим мы говорим, что три вида восхваления Аллаха Субхану ва Тааля при чихании, вместе с тем, что Аль-Бухари сказал, что самый достоверный хадис этот у имама Аль-Бухари в его достоверном сборнике, то есть он в другой своей книге, в книге Адабуль Муфрад, говорит, что это самый достоверный хадис, который он привел в какой книге? В Сахих Аль-Бухари, Сахих Аль-Джами. Поэтому это Аль-Джами Сахих, естественно. Поэтому мы сказали, что у нас человек, естественно, имеет выбор, как сказал Ибн Джарир ат-Табари, либо он говорит «Альхамдулилля», это первостепенно, либо говорит «Альхамдулилляхи аля кулли халь», как это пришло от пророка, саллаллаху алейхи в хадисе, либо человек говорит «Альхамдулилляхи роббил алямин», как это пришло от кого? От Абдулла ибн Мас'уда. Нет в этом проблем. Ташмитуль атис. Ташмит — это что? Когда человек делает дуа за своего брата, который восхвалил Аллаха Субхану ва Тааля. У нас в двух достоверных сборниках хадисе Аби Гурейра, как мы говорили, что, братья, «Хаккуль муслим аляль муслим», право мусульманина, конкретно право, то есть это его право на тебя. Аллах Субхану ва Тааля установил эти права. «Хаккуль муслим аля муслим хамс», «Радду салям» и так далее. И в этом «Ваташмитуль атис», то есть если человек чихает, чтобы ты сделал за него дуа. Естественно, этот хадис общий. У нас пришли что? Хадисы, которые называются что? У нас пришли хадисы, которые называются что? Тахуссу аль-ам. Тахуссу аль-ам. Тахуссу аль-ам ограничивают, обосабливают этот общий хадис. Почему? Потому что ты не обязан, либо вообще не является сунной, то есть разногласия среди ученых мы упомянем, тебе делать дуа за человека. Более того, пришел запрет делать дуа за человека, который чихнул и не восхвалил Аллаха Субхану ва Тааля. Поэтому у нас пришло в этот же хадис, но у имама Муслима в его передаче «Фаида атаса фахамид Аллаха Тааля фашаммитху». То есть здесь у нас 5 пришло, что прав 5, а здесь еще добавляется, пришло, что 6 прав мусульманина на мусульманина.
И, естественно, мы говорили, что «Фаида лякитаху фасаллим алейхи», если ты встретил, поздоровайся с ним и так далее. И здесь в этом «Ваида атаса фахамид Аллаха та'аля фашаммитху». Если он чихнул и восхвалил Аллаха субхану ва тааля, то здесь ты что? То здесь ты сделай за него это дуа, сказав ему «Ярхамукаллах». Мы упомянем что-то из этого би'идниллахи субхану ва тааля. Опять же, в двух достоверных сборниках от Анаса, ради Аллаху анху, قال атаса раджуляни инда наби саллаллаху алейхи вассалям. Благословите пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Два человека чихнули перед пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Фашаммата ахадахума валям юшаммитил ахар. Сделал дуа за одного, сказав ему «Архамукаллах», не сказав «Ярхамукумуллах», либо «Ярхамукям Аллах». То есть, возможно, обратился к этому человеку, повернувшись, который «Ярхамукаллах» сказал, не сказав второму. Факаля аллади лям юшаммитху. То есть, это человек, которому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не сказал «Ярхамукаллах», сказал «Атаса фулян фашамматтаху ва атасту фалям тушаммитни». Он, то есть, этот человек, почему? За него сделал дуа, за меня не сделал, то тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что «Хада хамид Аллаха та'аля, ва иннака лям тахмадилляха та'аля». Он восхвалил Аллаха субхану ва тааля, а ты не восхвалил Аллаха субхану ва тааля. Опять же в двух достоверных сборниках, حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Я слышал, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ида атаса ахадукум фахамид Аллаха та'аля фашаммиту, фа ин лям яхмадилляха фаля тушаммиту». Если кто-то из вас чихает, то есть если кто-то чихнул перед вами, и он восхвалил Аллаха субхану ва тааля, фашаммиту, сделайте за него это дуа, то есть милость Аллаха субхану ва тааля. Второе предложение, если он не восхвалил Аллаха субхану ва тааля, то здесь приходит, что запрет, посмотрите. Фаля тушаммиту, не говорите ему, ярхамукаллах, если он чихнул, и ты не слышал, что он сказал, даже если он что-то пробормотал, как мы говорили когда, братья, при приветствии, если вы помните. Если человек что-то бормочет, он тебя не поприветствовал, ты не обязан ему отвечать на салам. Поэтому что? То есть это также должно быть внятно, то есть человек говорит это вслух, внятно, альхамду лилля, альхамду лилляхи раббил алямин, альхамду лилляхи аля кулли халь. То есть этот человек говорит внятно, так, чтобы его услышали присутствующие, чтобы сделали за него это дуа. И Навави поэтому говорит, «Гада тасрихуль бил амр». То есть прямой здесь, что мы говорили, приказ посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, которое большинство видят, что он что? Амр аннадб валь истихбаб. Сунния. Это что? Что это желательно. И ватасрихи нахи ан ташмитихи ида лям яхмадху. То есть прямой запрет. Пришел запрет, чтобы ты человеку говорил «Ярхамукаллах», если он чихнул и не восхвалил Аллаха субхану ва тааля. Фаюкрагу, посмотрите, говорит опять же, юкрагу, нежелательно, минимально, а здесь нежелательно. Ташмитугу идалям яхмад. По крайней мере, макрух нежелательно его делать за него дуа, если он не чихнул. Это минимально, что здесь говорится. Фаляу хамида валям ясмахуль инсан лям юшаммиту. Это то, что мы говорили. Если он восхвалил про себя, и человек, что не слышит его, то это человек, что он его не, то есть не делает за него это дуа. Каля Малик ля юшаммитху хатта ясма хамдаху. Каль фа ин раайта ман ялихи шамматаху фашаммитху. Субханаллах, имам Малик говорит, что если ты видишь человека, то есть ты в основе, что ты не услышал, то есть этот человек может немножко далеко от тебя находиться, и этот человек, ты слышишь, что он чихнул, но ты не услышал, что он, что этот человек, может быть, ты видишь, что его рот и губы шевелятся. Почему? Потому что мы говорим, братья, всегда говорим, что поминание Аллаха субхану ва тааля. И самое великое поминание — это священный Коран, который некоторые из джахили, субханаллах, стоят в молитве, они читают это про себя. Про себя. То есть что про себя? Мысленно, братья. Не просто шепотом, читают мысленно. То есть произносят бисмилля мысленно, когда при принятии пищи. К
восхваляют Аллаха мысленно, поминают Аллаха субхану ва тааля мысленно, естественно, поминание общее дозволено. Но абсолютная форма, мы говорим, что? То есть произнесение и присутствие сердца в этом однозначно. А что говорить, что люди читают священный Коран, мы говорим, что читают Фатиха в молитве мысленно. Молитва этого человека не действительно бириджма, без разногласий среди ученых ислама. Это очень важно, братья. И поэтому здесь не просто человек должен это сказать, то есть Фатиха что, если ты читаешь сам, или в джамате за имамом, особенно если молитва что, сиррия, то есть когда читается про себя, что человек что, шевелит губами то есть шевелит языком и губами. Не нужно, чтобы его кто-то слышал, либо он вообще чтобы слышал сам себя. Но человек, когда произносит, он знает, что он произносит. Понятно, чтобы он не мешал остальным, особенно в джамате. В любом случае. А здесь мы говорим, почему это сказали? Здесь вообще, что ученые говорят, что человек должен сказать, чтобы его услышали. Чтобы сделали для него дуа. Понятно? Это как при саляме мы говорим. То есть ты должен поздоровать, поприветствовать кого-то, что тебя услышали, чтобы тебе ответили. Также, чтобы за тебя сделали дуа, здесь прямой приказ посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, в этом. И, как мы сказали, ученые явно здесь говорят, как Куртуби и другие, Навави, говорит, «Вакаулиху кяна хаккана ля кулли муслим самиаху», посмотрите, ан юшаммитаху. То есть право у него право появляется, если он восхвалил Аллаха субхану ва тааля, на каждого мусульманина, который что? Который его услышал в хадисе. Он говорит, здесь конкретное указание. Ядулю аля анна аль-атиса янбаги лаху ан юсми'а саутаху ли хадири. То есть конкретное указание, что восхваляющий должен что так произнести, чтобы его услышали присутствующие. وَيَنْبَغِي لِكُلِّ مَنْ سَمِعَهُ أَنْ يُشَمِّتَهُ بِحَيْثُ يَسْمَعُ مَنْ يَلِي и так далее. Каждый, кто слышал, необходимо ему сделать дуа за этого человека. И мы будем говорить. Ибн аль-Кайим, рахимахуллах, говорит, что ученые говорят, «Кад ихталяфа ан-насу ха-хуна фи мас'алятейн». У ученых есть разногласия в двух вопросах, он говорит. То есть то, что касается адабов, чихания и так далее. Первое, анна аль-атис ида хамид Аллаха фасами'аху ба'ду аль-хадирин дуна ба'д. Халь юсанну лиман лям ясмаху ташмитуху фиги каулян. То есть, как мы уже говорили, слова имам Малика, похоже этот вопрос, он говорит, что если человек чихнул, допустим, находится немножко далеко, ты услышал, что он чихнул, но не услышал, что он восхвалил Аллаха субхану ва тааля, и некоторые из присутствующих, что его восхвалили. Ты слышишь, что присутствующие, и особенно люди, которые ты знаешь, что они держатся за сунну, эти люди, они начинают говорить, извиняюсь, они за него делают дуа. Говорят, ярхамукалла, ярхамукалла, ярхамукалла. То ты, который что, услышал, что он чихнул, и что люди за него делают дуа, ты делаешь за него дуа, то есть говоришь ярхамукалла, то есть он говорит здесь каулян, есть разногласия среди ученых, он говорит вадахир, то есть что он это делает, и мы говорим, как это мнение имама Малика, рахма, тоже говорит ему ярхамукалла, потому что он что, убежден здесь, что этот человек восхвалил Аллаха субхану ва тааля, понятно? Он говорит, фамата тахаккака тараттаба алейхи ташмит. Он говорит, когда тахаккака, ты уверен, что он восхвалил Аллаха субхану ва тааля, убежден, то он говорит, тараттаба алейхи ташмит, то есть здесь ты делаешь дуа за него. Кама лау кяна аль-мушаммит ахрас, тогда в любом случае. Фаида хамид Аллаха фагада хуа саваб. Он видит здесь, что это правильное мнение. Второй вопрос, который он здесь упоминает, «Ида тарака аль-хамд, фагаль юстахаббу лиман хадараху ан юдакираху аль-хамд?» Он говорит, если человек сейчас чихнул и не восхвалил Аллаха субхану ва тааля, то есть нужно ли человеку сейчас либо из сунны, либо желательно человеку напомнить ему и сказать, ты восхвалил Аллаха, либо восхвали Аллаха субхану ва тааля, чтобы потом сделать за него дуа, сказать ярхамукалла. Нужно либо нет? Говорит, каля ибн аль-Араби ля юдакирху. Каля ва хада джахлун мин фа'илихи. Ва каля науи ахта ман за'ма далика и так далее. Баль юдакирху ва хуа марвиян Ибрахим ан-Нахаи. Каля ва хуа мин бабин насиха валь амр биль ма'руф и так далее.
естественно, разногласия. Упоминает, что здесь разногласия среди ученых. Даже упоминается кто? Мнение некоторых из табиин, как Ибрагим ан-Нахаи. И Навави говорит, что? Навави говорит, это иминбаби насиха. Аддину насиха, здесь благой совет брату, искреннее отношение к брату. И амру биль ма'руф, приказываешь и побуждаешь его к одобряемому. Навави говорит, посмотрите. Ва та'ауна ляль бирри ва таква, помощь в благочестии. Ибн аль-Араби, и он говорит, что это мнение Ибрагима ан-Нахаи, естественно, таби'i из Куфы. Ученик учеников Ибн Мас'уда. Что говорит Ибн аль-Кайим? «Вадахиру сунна юкауи кауля Ибн аль-Араби». Он говорит, внешнее указание хадисов сунны, что то, что мнение Ибн аль-Араби, что он этого не делает. Аллаху акбар. «Лианна набия, саллаллаху алейхи вассалям, лям юшаммити лади лям яхмадилля, ва лям юзаккирху». Когда перед ним чихали и не делали, он говорит, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, не напоминал им, саллаллаху алейхи вассалям. И что, посмотрите, даже этот человек, даже после того, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему, что ты не восхвалил Аллаха, субхану ва тааля, объяснил, все. Вагада та'зир лаху, в этом, посмотрите, для этого человека та'зир, как будто бы это наказание этого человека. Как будто бы, говорит, та'зир. Ва хирман ли баракати дуа лима харим, алейкум салам, лима харама нафсаху баракат аль-хамд. Фанаси Аллах, забыл Аллаха, субхану ва тааля, фасарафа кулюба аль-му'минин ва аль-синатахум ан ташмитихи ва дуа. Как будто бы он сейчас забыл Аллаха, субхану ва тааля, в этом месте, и Аллах, субхану ва тааля, что отвел сердца и языки мусульман, чтобы они сделали за него дуа. Аллаху. ولو كان تذكيره سنة لكان النبي صلى الله عليه وسلم أولى بفعلها وتعليمها والإعانة عليها. Он говорит, если бы это было сунна первостепенно, кто бы это сделал? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Естественно, два положения, Аллаху субханаху ва тааля алям, что джахиль, если ты знаешь, что человек не знает этого постановления, то джахиль юаллям однозначно. Ты знаешь, что человек, что сейчас невежественный, потихонечку приобретает, то есть приобретает знания, и этот человек не знает, ты его сейчас обучаешь однозначно. Понятно. И также некоторые ученые сказали, что если различают, Аллаху субхану ва тааля алям, различают, что если человек постоянно ты знаешь, что постоянно восхваляет Аллаха субхану ва тааля, и в этот момент что? Мы говорим, асабат гулгафля, беспечность. Человек, субхану, то в этом случае человек напоминает. Валлаху субхану ва тааля алям. Но, как сказал Ибн аль-Кайим, здесь этого мнения, что человек основа, сунна. То есть, более того, пришел, что запрет, что если человек чихает и не восхваляет Аллаха, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Ва ин лям яхмадилляха фаля тушаммиту». Если он не восхвалил Аллаха, субхану ва тааля, то не делайте за него дуа, и мы говорим, что человек ему не напоминает.